Лада Веста, ребята. В общем, если есть такая проблема, то что стук в кузове именно на мелких неровностях, сбоку вам кажется звук, вот эта херня вот бесит. В общем, здесь не хватает шайбы. Берете полторашечку пластиковую, разрезаете, вставляете шайбочку, делаете из нее шайбу, вставляете, и это все будет уже минимально раздражать. А там все окей, там такого нет.